Надену башмаки со скрипом, пройдусь вдоль Селигира я, и в храме свечечку поставлю за здравие твоей души. Ты знаешь, брат, мы не забыли, мы помним все твои дела, и молодое поколение становится похожим на тебя. Ты, брат, за жизнь держись зубами, куда бы ни забросила судьба. В раю веди себя достойно, а если в ад попал, то как всегда. Спасибо Господу за сына, спасибо дьяволу за острый нож. Мы всех врагов твоих простили, они давно на небесах. И как отцы нам говорили: на Бога надейся, но сам по жизни не плашай. Башмаки со скрипом, день чудесный, девочки в прозрачных блузках, душа моя поет. Ты знаешь, брат, не зря крымские мужики в Российскую Федерацию вступили. Жизнь почти наладилась у нас, туристический поток приносит деньги, крымское вино в лучших домах Парижа и Нью-Йорка ко столу олигархам подают. И знаешь, брат, дядька Селим в восторге, что не стреляют по ночам. Его мулла поет так громко, взывая к миру и к добру, что бизнесмены крымские давно уж не враждуют, а только пляшут, пьют вино. А что, стабильный бизнес, деньги в кассу, чуть-чуть в стране. И главное, детишки наши не испытывают злобу к противоположной вере и изменчивой судьбе. К противоположной вере и изменчивой судьбе.